І на кого нас 1, 6, 6, 250. Да, що ви говорите, да? Там да, знак знизу 3-2, да. який забороняє транспорт проїзд транспортних засобів, студкової та з 7.30 до, до 10 часов mm. ранку. І что? Это в какие дні? Там немає якогось. Там просто с ранку с 7.30 до 10 mm. проезд заброна. 7 да? да? Так я каждый раз езжу, так никакого такого проблем не было, сейчас вы какие-то Ну, может, можем сходить подивиться, там есть. Хорошо, а зараз причина зупинки яка? Статьи 35, 30, да. Уже порушил? Уже порушил, порушил. Уже порушил, порушил. да? Порушил. Ну, давайте порушил. постановление. Порушил. Постановление давайте. Готовы? Уже ж порушил? Ну, правила порушивается. порушиваются. Ну, вы же, говор... вы же констатируете факт, что, что я порушил. Не, у вас есть наявная информация, может, нет? Так мы вас что мы нет, так мы вы говорите, пункт наоборот. порушил. Хоть нет, это они, они же мне хотят сейчас поять именно протокол. В смысле поедет. Смотрите, пункт первый, когда уже порушив. То есть на это есть уже постановление какое-то, которое вынесено о том, что я уже нарушил. Пункт третий говорит о том, что у вас есть наявная информация, но на то, что я может быть причетный, да, давайте наявную информацию. И что? Так я понял, наявная информация, то, что я порушил. Хотел бы посмотреть что свое право И что? После знака работы, ну. вы не там стоите, мы вас не зупинили. после порыва. Ладно, от меня что надо? Посвечение водителя и регистрация данного транспортного средства. А ну Юль, достать вот этот э, про регистрацию транспортного этого. Где? Дай мне это барсетку хорошо. сзади. Какой это? Если... Ладно, да. дай мне барсетку. Давайте, Так, Я полицейский Да, то он меня останавливал, мы с ним разберемся. Украл полиции Петра да, Колеха я уже Показывал по одеяло, день. Да, воде, да. да. Да, Он уже забыл сказать это, но это не так важно. Посвечение одеяла. Угу. Да, положи назад. Давай вот эта подержи. А какой пункт, какой там этот, табличка 3.2, да? А ну что такое знак 3.2 ПДР на наушниках? Смотрите, это рука, все механические транспортные на. пункт забороны, плюс додатковая табличка сейчас угу. все угу. совместимы, до 10 пунктов. То есть, а вы, как бы, так и можете, да, стоять на подъеме на мост, типа, не без нарушения правил дорожного движения, вы сейчас стоите, все нормально, да? но в, в, в разе на отклы, не неоткладного задания. Что? В разе не неоткла... ну и когда э, не как витрацевание. Витрацевание. А как оно называется, это відпрацевание? как называется? Что за відпрацевание? Что, так и называется оно, на мосту? Mm. Я понял. Угу. Не знаю, живу с 2015 -го года в, Укра... в Киеве, и у меня не первый раз в жизни такое. Ну вы, смотрите, вы тоже с, прав... с нарушением правил дорожного руху стоите, потому что тут не можно заезжать, заезжать и вот так вот тормозиться. Это нарушение правил дорожного движения. Вы можете с проблесковыми маячками ездить только в том случае. Да, но только в том случае, если оно на откладное завдание. на откладное задание. А у вас какой-то мост, да? Ну да, мне понятное дело, моя думка. Я ж не, я ж вам ее не навязываю. А что вы делаете? Так, а чего у него же она включена? Ваша без номера? Или? Нет, номер постановлен. Мы его и свою я вписываю. а, давайте. Например, такая будет ситуация, вы кинете скаргу на меня, что я там с вами плохо общался, либо не лексику до вас говорил. Мониторинг подивиться мою камеру, mm -hmm. скажет, не все было все нормально. В таком плане. Понятно. Да, да либо на оборот. Так. Место проживания ваше? Фактическое? Бульвар Вацлава Гавала, 59, квартира 8. Это какие районы? Соломинка. В районах, не... Соломинка. Соломинский район. Соломинский? Бульвар Вацлава Гавала, это Соломенский. Соломинск. район. Бульвар Вацлава Гавала, 59, квартира 8. 50, да? 59 да нет квартира 8 59 квартира 8 это ты кстати напиши, что мы решкам напиши ему уже едем. Нет, нет, нет. вот это положи пожалуйста все назад подожди а у вас грузия не вот это мой отдельно это давай сюда Так, дивіться, проведемо вас не справи. У нас буде 90-на постанова, стаття участь була частина А саме за те, що ви вийшли на 3-2, транспортним засобам заборонено, з додаткова табличка з семей до 10. Ваші 63-й конституції, маєте право не сліжі 50 Хотел бы ознакомиться с материалом исправы. С материалом исправы? Да. Что вы хотите сам? Материал справа, моего а правонарушения, да. У да, меня же, же есть видите, такая... Если вы уважаете, что меня порушили, у вас будет 10-ти пик наскажений. Приедете и узнаете, что вам не И все. Да. Я, ну, типа, я права. Вы можете ответить, а вы ответите Это же не мои проблемы, как вы можете это сделать. Так если прописано вы, в моем вы, законодательстве, вы, я могу воспользоваться. Я говорю, ну, давайте мне мои... Ну, так а что мне пришли? Я ничего вообще не должен не делать. делать. Выходить, заходить. Я Есть материалы справы. А как вы все бично зараз будете разглядать и это? Может, я вообще не нарушил. Но как вы все бично будете разглядать справа? Вот мне надо просто понять сейчас. Вы так, аварику, границ, так и мне не выставьте. должен это Зачем мне ее ставить на аварийку, выходить что-то? А ну, вы вы У не вас не должны выходит. быть фактические данные на НОСИИ, которые автоматически снимают мое правонарушение. Вы же зачитали мне, я же могу воспользоваться. вот я прошу вас, давайте мне фактически данные. Давайте вы Вот это ваша, блин, работа. Хорошо, я понял. Да вы тоже можете оскаржить мои идеи. Я не буду вам давать документы, я мои идеи. Вы же так не делаете. Он же похер, как бы. Блядь. Давай, пиши. Все, ладно, я понял. Згидно чинного законодавства, вы уже стоите с правом нарушения. Вот, вот я, Подписан на клуб, ну вообще являюсь участником клуба АД, юридичный захист водея. Я вот этот материал скину, вот, и соответственно вы вдвоем, и, и вы, и вы, как бы посмотрим, что там скажет адвокат. Звонить не будем, разбираться не будем, потому что у меня нет сейчас времени с вами волокиту эту разводить. Но куча у вас самих нарушений, еще меня подтягиваете за какое-то нарушение. И, заменялась... Да, понятное дело, фактичных данных нема. Ну, Хочу ознакомиться с материалами справки. Да я не должен это делать. Материалы справы у вас на носии должны быть. Вы что, не понимаете или что? Ну и что? Ну, так и что? Ну, у вас фактичные данные. Есть мое правонарушение? Вот вы говорите, вы можете ознайомиться. Хочу ознайомиться. Не знаю, он тут стоял, я пришел, сел только что. Он стоял тут, я пришел, сел. Мне сказали забрать его. Конечно, не могу. со могу с вами спорить. Та я не буду за 340 гр... гривен линять. Я просто покажу о том, что вы не про мои некомпетентные люди и все. Давай. Хорошо. То, что вы... Окей. Подержи, подписываете... снимай. Вы за то, что я вам ваши права, Сейчас, а кто выносил, где написано? Кто выносил справа? Сейчас. Да, да, а кто это такой это я. Я же так он же со мной разговаривал он же со мной разговаривал он же меня и останавливал Но я подошел, он тоже представил. так а вы при чем он, он меня останавливал зареєстрован не я на консультации мне какая раз останавливал он разговаривали мы с ним разгадал справа мы с ним вашего посвящения, я думал, вашего, посвящения вашего посвящения я навики не бачу и вы меня его не, меня не его Вы вообще не кто по, вы, не, по делу сейчас я же вам проходите? Я сказал, что полицейский Вы, вы по делу с подходите а проходите вы... сейчас? В, смысле, вы прямо? в Вот он вот меня остановил. Не а вот я, я понимаю, экипаж. вы прикрываете, а на данный момент стоите там сбоку. Мы с ним разглядали справа. Вы кто вообще? Хорошо, давайте сюда. Ты снимаешь? Давайте сюда. то, есть... ну, за те, что на права, вы ну, за три потому что ela